Приключения компаса и будильника. Зимние игры. Компас, и все-таки расскажи мне, откуда ты так много знаешь? Откуда? Оттуда. Знаю и все. Нет, подожди. Вот я знаю уже много. Ну, почти много. Потому что мне ты рассказывал. А тебе кто? Ведь сюда никто не приходит. Мне никто не рассказывает, я просто знаю. Я что не спрошу, у тебя на все готов ответ. Так неинтересно. Неинтересно, так не спрашивай. Ага, мне же интересно. Что-то я не пойму. Интересно тебе или все-таки нет? Ты уж определись. Да, интересно. Мамочка! Осторожнее! Эй! Здрасте. Разрешите пройти? Ой, ой! Ой! Живой? Лыжник? Вроде все цело. А как же мне теперь к тебе подняться? Ладно, жди, сейчас что-нибудь придумаю. Ух ты! Высота! Красота! Эть! Компас! А что это за поднималка такая? Эть! Не поднималка, а подъемник. Это во-первых. Но во-вторых, считай, что это лифт. Эть! Эть! Вот я и лифтером успел поработать. Эть! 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 Ты куда собрался? Сейчас прокачусь еще разок. Это так здорово! Айда со мной! Ну да, прокачусь. А как потом назад? На лифте. И кто потянет? Да, тянульщика нет. Кого? Ну, тягальщика. Интересно, кого же ты в этой роли мог представить? Ну, не знаю. Конечно, с этим лучше всех справляешься ты. Но... О! А где муха? Спит. В такое время? А где ты видел мух зимой? Видел зимой? А как это? Я не умею видеть зимой. Я умею видеть только глазами. Конечно, ты видишь глазами. А зима – это время года. Время показываю я. И никакой зимы на мне нет. Что ты меня пугаешь? И вообще, чего это ты обзывался, когда я был там, внизу? Я не обзывался. Да? А кто меня назвал лыжником? Кстати, а кто это? Лыжник – это тот, кто катается на лыжах или занимается лыжным спортом. А что такое лыжи? А это вот те длинные штуковины, по одной из которых ты так лихо скатился вниз. А, так значит, я уже умею кататься на лыжах? Ну, я бы так не сказал. На лыжах катаются по снегу. А что такое снег? Снег – это вода в твердом состоянии. Когда столбик термометра опускается до отметки 0 и ниже, вода превращается в лед. Совсем маленькие льдинки образуются высоко в облаках. Там они увеличиваются и, превращаясь в снежинки, падают на землю. Форма и размер снежинок зависит от температуры воздуха. В морозные дни снежинки слипаются и похожи на мелкие крупинки, а в теплые дни становятся крупными, слоистыми, словно птичий пух. Пух?
То есть на нем можно валяться? Так, что-то ты совсем завалил меня вопросами. Пойдем-ка лучше я тебе все покажу. И зиму, и снег, и... ну, там посмотрим. Ой, давай скорей, показывай мне снег. А чего его показывать? Вот он везде, белый и пушистый, и... Холодный? Да, он холодный. Зато какой красивый. В теплые зимние дни снег мягкий и липкий. Из него можно слепить снеговика. Хотя снеговик у нас, похоже, уже есть. Где? Эй! Остановите землю! Я сойду! Тормози! Ай! Так, это уже не смешно. Похоже, снежинки меня не любят и решили завалить с головой. Снежинки решили завалить тебе с головой? Насмешил. А кто их с дерева стряхнул? Я? Ничего подобного. На дереве никого не было. О! А вот в дереве, кажется, кто-то есть. Компас! А снежинки круглые или квадратные? Фигурные. А ровные или неровные? А ты сделай снежинку и поймешь сам, что они могут быть самыми разными. Интересно, как я могу сделать снежинку? И потом, я не хочу делать холодные снежинки. Мне и так уже холодно. Чтобы немного согреться, давай сделаем снеговика. На морозе лучше всего двигаться, тогда не холодно. А я пока расскажу тебе, как делаются снежинки. Для изготовления снежинок нам понадобятся салфетки или листы чистой белой бумаги квадратной формы, карандаш и ножницы. Сложим лист бумаги вчетверо, потом сложим его по диагонали и этот треугольник ровно положим на стол. Карандашом нарисуем на треугольнике узор, который мы хотели бы видеть на снежинке, и будем осторожно вырезать его ножницами по контуру. Когда вырежем, развернем листок и увидим в своих руках ажурную белую снежинку красивой формы. И совсем не холодную. Таких снежинок можно наделать много-много и украсить ими комнату. О, здорово! Надо будет дома налепить снежинок и развесить. Будет и в комнате у нас снег. Конечно. Ну а теперь идем домой, пока ты совсем не замерз. А давай снеговика с собой возьмем. Я ему уже и имя придумал. Сеньор Мороженое. Нет, снеговика мы взять домой не можем, потому что он быстро растает и превратится в лужу воды. Почему? В тепле снег начинает таять и превращается в воду. Поэтому играть со снеговиком можно только на улице в морозную погоду. А в теплую погоду куда его девать? В теплую погоду он сам растает и водой уйдет в землю. Эх, жалко как. И что, ничего нельзя сделать? Здесь ничего, но разве что засунуть его в морозильник. А есть такое место, где всегда мороз и снег не тает? Есть, конечно. Где? В Антарктиде. Ну вот, отлично. Понесли его в Антарктиду. В Антарктиду. Но даже если ты сильно захочешь, то пешком ты до нее не дойдешь. До нее и на самолете-то лететь и лететь. Не понял. Это где же? Антарктида – это самый высокий континент Земли. Большую часть ее составляет постоянный ледниковый покров. Это самый холодный континент, на котором температура воздуха достигает 89 градусов. Это тебе не наши морозцы, от которых у тебя мерзнет нос. В Антарктиде живут пингвины, тюлени, которые хорошо переносят такую низкую температуру воздуха. Как они там могут жить? Живут себе спокойно, ловят рыбу. Удочками? Нет, ныряют под воду и там ловят. Ныряют? Пойдем-ка, наверное, домой. Кажется, я уже нагулялся. А как же сеньор Мороженое? Но он же не хочет, я думаю, ловить себе рыбу в ледяной воде. Думаю, не хочет. Ну, тогда и не повезем его в Антарктиду. Пусть тут стоит. А растает, сделаем из него озеро посреди двора.